Здравствуйте, тельцы! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для вашего знака зодиака. Расклад на следующую неделю, неделя с 26 января по 1 февраля. Давайте мы посмотрим, что же вас ожидает. Какие вам карты сегодня выпадут, что произойдет интересного непосредственно у вас. Я надеюсь, вам этот расклад подойдет, несмотря на то, что расклад общий, не индивидуальный. Надеюсь, с вашей ситуацией он будет перекликаться. Можете написать ваши комментарии, отзывы оставить лайк, если видео вам нравится. А также не забудьте подписаться, кто еще не подписан на мой YouTube канал. Я буду очень и очень вам за это признательна. Итак, тельцы, давайте посмотрим с понедельника по воскресенье, какие карты у вас, соответственно, выпадут на каждый день недели и в каких сочетаниях они у вас выпадут. И из тех сочетаний, которые у вас уже получатся, мы попробуем разобраться, какие события вас, соответственно, ожидают. Итак, начинаем с понедельника и заканчиваем воскресеньем, доставая по одной карте из каждой колоды. Представители знака Телец, неделя с 26 января по 1 февраля. Итак, понедельник. Вторник. Среда. Четверг, пятница, суббота, воскресенье. Итак, у нас есть первая карта, карта короля Пентаклей, карта вашей земной стихии, кстати, да, карта вашего земного знака зодиака может показывать либо общение с таким для вас важным человеком, может быть, земного знака зодиака, как вы это девы, тельцы или козероги. Кстати, дополнительная карта еще выпадает, собственно, ваша, да, императрица, карта тельца. Здесь очень много такого акцента на любовь к стабильности, да, любовь к каким-то, возможно, материальным вещам, любовь к работе, которая приносит деньги, то есть, опять-таки, движение это к финансовому успеху и какой-то рост, продвижение к успеху, которое здесь, соответственно, у вас есть, и вы для этого прикладываете определенные усилия. Здесь могут быть какие-то хорошие инвестиции, вложения денег, которые вы совершаете, потому что король Пентаклей, он такой очень продуманный, очень взвешенный. Это человек, который хорошими инстинктами касаемо денег обладает и хорошим чутьем, то есть это хороший бизнесмен. А с императрицей это как вложение денег, там вклад денег в какое-то хорошее прибыльное дело. В целом вы здесь очень трудолюбивы также. И вы здесь по императрице, все то, что вы делаете, оно имеет хороший рост и хорошее развитие для вас. То есть рост карьеры, рост заработка. И в целом карта очень-очень замечательная. Но также вы можете здесь какие-то решения принимать, касающиеся вашей семьи. Возможно, здесь какие-то покупки, какие-то, опять-таки, финансовые вопросы, которые вы решаете, касаемо своих детей, касаемо своей жены, да, или своей мамы, карта императрица. Итак, следующая карта, карта пажа жезлов. Паж жезлов, такой молодой мальчик здесь изображен в этой колоде. И, собственно, да, паж жезлов, он и говорит про молодость, про энтузиазм, которую вы, возможно, здесь проявляете. Вы здесь достаточно смелые в своих действиях можете быть, где-то даже немножечко необдуманные действия могут быть импульсивны по пажу жезлов, либо вы общаетесь с таким человеком. Паж жезлов — это огненная стихия, да, лев, овен, может быть, стрелец для вас, может быть, младше вас все-таки по пажу жезлов. Ну, давайте посмотрим, что же здесь еще у вас есть, тельцы. А дополнительная карта, карта верховная жрица, возможность узнать какие-то тайны, узнать какие-то секреты, что-то скрытое от вас, что-то, чего вы не знали. Ну и опять-таки по этой карте стараться быть спокойными, терпеливыми, да, то есть стараться, может быть, если возникает какая-то ситуация с таким вот молодым для вас человеком, стараться быть мудрыми в тех решениях, которые вы принимаете, поступить благоразумно нужно будет. Если это общение с ребенком, допустим, вашим, да, то по верховной жрице вам нужно будет максимально быть терпеливыми, спокойными и не переживать из-за того, что, возможно, человек совершает какие-то ошибки, но он совершать может их из-за своей молодости, где-то глупости. Если вы здесь проявляете
проявляетесь по пажу жезлов, как человек такой достаточно смелый, да, энтузиаст, в котором бурлит энергия и молодость, то по верховной жрице вы здесь можете какие-то узнавать, опять-таки, новости, которые вас, может быть, заставят порадоваться, да, или вселят в вас такой энтузиазм и какой-то оптимизм, соответственно, да, какую-то искорку зажгут. Карта Солнца — прояснение каких-то вопросов, возможно, здесь у вас будет озарение и понимание каких-то вещей более глобально. То есть карта Солнца, она про ощущение, да, вот такой ясности, которая к вам приходит по этому Солнцу, касательно там всего, что окружает вас, вашей жизни. Эта карта, кстати, Льва, может быть общение с человеком знака Лев, так что обратите внимание. Также Тельцы, для кого это важно. Но тут же карта Луна выпадает. Интересно. То есть что-то, что было скрыто, выходит на поверхность. Может быть, это и не самое что-то такое позитивное, потому что все-таки Луна о страхах, которые могут дать о себе знать, или что-то, чего вы боялись, может выйти на поверхность. Может быть, здесь какие-то секреты выходят наружу, которые вы хотели бы скрыть, к примеру. И вот по рыцарю мечей дальнейшая карта на четверг показывает борьбу и какое-то здесь проявление гнева, возможно, с вашей стороны, потому что эта карта, да, она может говорить про порывистость и смелость с вашей стороны, когда вы защищаете свои границы, свои права, свои интересы, отстаиваете какие-то свои, да, не знаю, там, интересы, да, я уже говорила. Вот, ну, либо вы общаетесь здесь с огненным знаком зодиака, простите, воздушным, то есть весы, близнецы или водолей. Но в любом случае здесь вот это Солнце с Луной, это как прояснение чего-то скрытого. Причем это может быть как вспышка внезапно, как озарение, прозрение. Может быть, даже для кого-то это будет сопряжено с какими-то ситуациями, где вас кто-то обманывал, вы об этом узнаете. Может быть, это и не самая приятная ситуация для вас, да, но вот здесь как будто открывается какая-то тайна. И да, это у вас может вызвать бурю негатива, каких-то неприятных эмоций по рыцарю мечей, когда вы будете рвать и метать, когда вы будете здесь по рыцарю мечей злиться из-за чего-то. Рыцарь мечей, давайте посмотрим. Может быть, правда, здесь воздушный знак имеет отношение к этому, но вот еще и туз мечей выпадает. Необходимость решить какую-то проблему. Вы будете здесь очень смелые, решительные, у вас будет возникать идея о том, как решить какой-то важный для вас вопрос, и вы здесь будете уже, скорее всего, предпринимать определенные для этого действия. Возможно, захочется отсечь какую-то ситуацию или какого-то человека, который вас таким вот образом вывел из себя. Дальше идет шестерка мечей, желание поменять ситуацию в лучшую сторону, то есть уход от негатива, который мог здесь произойти, к чему-то позитивному, более лучшему. Шанс это сделать, возможность это сделать, и вы рассматриваете способы, каким образом, каким способом лучше это сделать. По рыцарю жезлов вы можете здесь интересоваться какими-то возможностями поменять что-то в работе, к примеру, если вас что-то не устраивало, или искать какой-то более удачный способ приблизить себя к успеху. Возможно, вы здесь по королю жезлов и шестерке мечей хотите узнать какую-то информацию, касающуюся огненного знака. То есть лев, овен или стрелец. И проявляете этот интерес, любопытство, переписываетесь или созваниваетесь, узнаете что-то касаемо вот этого вопроса. Может быть, едете навстречу, встречаетесь с таким человеком, какое-то как путешествие, поездка, да, с этим человеком связано. Но в любом случае здесь перемены происходят в этот день для вас важные. Дальше королева мечей, карта воздушной стихии. Я уже говорила, да, действительно, у вас может быть общение с воздушным знаком зодиака. Здесь какое-то существенное, очень много огненных и воздушных знаков. Да, может быть общение с весами, близнецами или водолеями здесь. Либо здесь по тузу жезлов вместе с королевой мечей у вас возникает идея, мысль, которую вам хочется реализовать. Туз жезлов возникает какое-то страстное желание действовать, осуществлять перемены, каких-то возможностей. Вам хочется здесь реализации, вам хочется здесь показать свою силу и мощь на полную. Хочется воплотить в жизнь свою идею, потому что туз жезлов — это уже действие, это первый шаг. Туз — это единица, а королева мечей — это идея, мысль, которая здесь у нее родилась, потому что она здесь что-то обдумывала и приняла очень важное для нее решение. И карта влюбленная, карта шестого аркана, соответственно, в старших арканах, она показывает, что вы здесь готовы делать какой-то выбор, вы готовы принимать решение важное, и вы хорошо об этом решении подумали. Вот эта четверка мечей, которая здесь тоже есть,
Она говорит о том, что вы здесь провели определенный самоанализ ситуации, вы разобрались в себе, в том, что вы чувствуете касаемо, может быть, второго человека, да, влюбленная это пара людей. Возможно, здесь вы принимаете решение, исходя из вот этого анализа, который вы провели в состоянии успокоения, определенной паузы для вас, когда у вас было время подумать, когда у вас было время разобраться в себе и в своих чувствах. Карта 4 мечей. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака зодиака на следующую неделю мы завершаем. Я всем желаю всего самого наилучшего. Берегите себя и до скорого!